Медицина пошла от шаманского бубна. Отчего же пошел сам шаманский бубен? Современное понимание индукции делает упор на словесную форму внушения, чтобы добиться того состояния, которое не нуждается в словах изначально. Понимание ритма и его значения позволяет получать необходимые состояния невербально. Слова, лексические построения – это знание третьего, четвертого порядка. Ритм первичен. Это один из 4 основных факторов, на которые изначально реагирует человек, даже младенец. Ритм, более чем слово, имеет значение для индукции состояния. Ритм – то, что действует до осознавания. Один из 4 факторов. Он особо важен, создавая фон восприятия, делая воздействие возможным. Воздействие и взаимодействие. Воздействие и взаимодействие. Синхронизация и слияние. Влияние. Понимая первичность ритма, первичность для любого рода взаимодействия, можно осознать, почему лингвистические построения будут эффективны, либо нет. Сколько угодно изучая связки, формулы, словесные конструкции, если есть понимание значения ритма, вы будете эффективны, либо нет. Данная форма индукции снята специально для понимания, какова сила ритма. Когда слова теряют свое значение, а эффект становится сильнее. Ритм – один из основных факторов фасцинации. Сочетание словесной и невербальной формы индукции дает ей особую силу до того, как появятся слова. Слова и значения. До того, как появится шаманский бубен.